И вот с сегодняшнего воскресного дня церковь начинает нас постепенно предуготавливать к святому великому посту Святой Четыре Десятницы. И начиная вот с сегодняшнего дня с этого воскресенья все вот предстоящие недели перед этим знаменательным событием имеют даже и собственные наименования. Сегодняшний вот воскресный день именуется недели о Закхее. Все мы сегодня с вами слышали во время богослужения чтения, евангельское чтение, святое благовествование о том э, человеке, который жил в Ирехоне и который занимал в своем городе, в своем обществе достаточно, достаточно видное место хотя и не пользовался всего любовью был, ибо был сборщиком податей, но вместе с тем был человеком хорошо известным. Евангелие говорит нам, что он был очень маленьким на э, ростом, но имел искреннее внутреннее такое горение, желание сердечное увидеть того, о котором говорил весь народ, увидеть самого Христа. Мы слышали, что во время земной проповеди Христа сопровождало много людей. Он стал человеком очень известным, каждый хотел увидеть, послушать, а быть может и стать свидетелем тех чудес, которые Он совершал. Чудес великих, знаменательных, о которых сам Христос говорил, что вот то, что Он делает, вот эти чудеса, они как раз и свидетельствуют о истинности тех слов, которые он проповедует. Потому естественно стечение народа всегда происходило там, где он появлялся. И вот Закея, будучи малоростом, но искренне желая видеть Христа, взбирается на дерево. Некоторые исследователи или толкование э, Святого Писания говорят, что э, Заки решился все-таки на некоторый подвиг. Подвиг это именуется потому, что он преобзошел, приоброс в себе некоторые смущения, вот те качества, которыми мы, к сожалению, наверное, все обладаем с вами. Речь идет о том, как мы заботимся, что именно подумают о нас люди. Мы очень сильно зависим от чужого мнения. И даже если мы и не уважаем тех людей, то почему-то вот внутренне содрогаемся о том, думая, что что же все-таки подумают и скажут о нас вот те люди. Мы часто даже не только думаем, но совершенно уверены, знаем, что эти люди вовсе и не рассудительны, что они далеки от христианских ценностей, что они совершенно не придерживаются каких-то норм христианской церковной жизни и в то же время в нас присутствует удивительная зависимость от того, что же подумают вот те, которые совсем не являются для нас примером для подражания, которые действительно не являются вот мерилом э, тех ценностей не только христианских, но и житейских. И вот э, известный в городе человек Лезет на дерево, как мальчишка, только для того, чтобы увидеть то, от чего имени начинает гореть его сердце. Видя вот такое ревностное желание каким-то образом, если не соприкоснуться, то хотя бы увидеть вот истину, увидеть Христа, этот человек и был вознагражден. Сердцеведец, Сын Божий, Христос, подходит к всему древу и говорит, Захея, слезай и мне надлежит быть сегодня в Твоем доме. Ни один раз Христос был э, порицаем за то, что имел дело с людьми, увы, не очень уважаемыми в, иудейском, э, в иудейской среде, а быть может, даже и прямо их называли людьми грешными. Ни один раз фарисеи книжники подходили к ученикам Христовым и говорили, почто ваш учитель ест и пьет с грешниками. Не один раз Христос обличал их внутренние думы, мысли, которые они себе позволяли, обличая, что вот если бы он знал, действительно он был бы пророк, то он тогда бы знал, что сей человек грешный и никогда бы не стал не вступал с ним ни в какое общение, и тем более, наверное, не посещал бы его дом. Обличая подобных людей, а сегодня и церковь обличает подобных, свидетельство словами Христа, что неправедных людей, неправедников пришел спасать Христос, но спасать людей грешных. Ибо нездоровые имеют нужду во враче, но больные. Часто э, приходится слышать нарекания о том, что мы вот, как-то э, именуя Церковь святую святой, что мы э, с вами э, действительно э, некоторым образом даже гордимся тем, что вот, мы являемся крестьянами. Разумно или неразумно, это с нашей стороны, вопрос другой. Но вот то, что мы сами часто являемся предметом осуждения не лично нас самих, но и сами церкви, вот сие достойно великого сожаления. И когда те, кто за оградой Христовой указывает пальцем на нас с вами, говорят, посмотрите, а как вы живете? И часто складывается ситуация, когда действительно можно засвидетельствовать, что моралисты без морали, и таким образом сеется соблазн. Увы, увы, очень прискорбно, что подрывается таким образом авторитет церкви. Вместе с тем у нас есть, нас посещает и стыд, и срам за подобное, ибо и мы сами лично часто бываем не всегда предметом для подражания или вот тем светом, который действительно светит, осевает вот мир и свидетельствует о свете Христовом, об истине Христовом. Когда наоборот э, мы являемся предметом соблазна, и что отраднее грешному э, сердцу человеческому, чем вот показать, вот найти виновного, показать пальцем, что вот вы, христиане, вот, которые сами о себе говорите, что вы близкие к Христу, чтобы вы истинно верующие, вы последователи вашего небесного учителя, спасителя, позволяйте себе такое. Если позволительно вам, то тем более сие позволительно и нам. Мы не отрицаем того, что, увы, действительно покрываемся таким позором, что позволяем себе э, нечто э, подобное и присовокупляемся вот, да, вот того, тех бесчинных, которые порушают, нарушают не только божественные, но и человеческие э, э, нормы, э, правила э, поведения. Вместе с тем, э, на, утешением для нас служит именно то, что мы действительно э, свидетельствуем о себе, что да, мы люди грешные, это святая правда. И чем более человек подвязается на ниве духовного жития, то тем более он созерцает всю глубину своего нравственного падения. И видит, увы, всю ту всепоглощающую немощь нашего естества, которая нам и мешает преодолеть, преобороть вот те страсти, те болезненные недуги, которыми мы заражены. Но именно нас ради человек, вот именно ради тех, которые видят и знают, что мы люди болезненные. И если мы с вами и говорим, будучи сами греховными, о грехе, и вместе с тем говорим о святости, вместе с тем говорим о спасении, о загробной жизни, о вечном блаженстве и вечных муках, если мы и осуждаем, порицаем всякий грех, которому и сами сопричастны, то э, разве не может больной человек говорить о здоровье? И очень часто, показывая себя, как вот тот недостойный пример, чему совершенно не следует следовать, дабы не впасть в те болезненные искушения, в которых мы так прискорбно находимся. Именно нас ради человек пришел в мир сам Бог. И вот ради нас людей, грешных, но жаждущих исцеления, жаждущих спасения, жаждущих Царства Божия, которые имеют внутри действительно в своем сердце такое же горение, хотя бы увидеть, увидеть вот, пресвет лик Спасителя. И уже таким образом быть осеюваемыми благодатью самого Бога, а тем более Церковь нам свидетельствует, что Бог вознаграждает нашу ревность, ревность о собственном спасении, и мы видим сегодня вот достойный пример для подражания, когда человек не взирая ни на что, ни на мнение общества, ни на устои э -э -э -э, те, которые принципы существования в обществе, которые присутствовали, были вот в то время, не, невзирая на личный авторитет, не смущаясь быть осмеянным, влезает на дерево и вот таким образом исполняет вот то внутреннее горение, побуждение, которое приближает его к Христу. И вот сей невеликий труд, некоторая победа над собой, над теми земными устоями, приводит к величайшей награде. Сам Спаситель мира посещает его дом и свидетельствует, что воистину отныне спасение всему дому. Знаете, вот верующее сердце, когда действительно еще и возгреваемое, ожидаемое вот благодатью Христовой, и сразу же начинает действительно пылать, действительно своей какой-то ревностью, величайшей ревностью, и захей вдруг говорит, что, господи, вот кого чем обидел, возвращу четверти. Вот человек грешный, будучи грешным, вдруг обретает спасение. Вообще, надо сказать, что христианство отличается от других религий, в том числе и тем, что некоторые вот э, такие вот аспекты э, совершенно невозможны ни в какой другой религии. Когда вдруг первым в рай входит разбойник, когда вот порицаемый и нелюбимый обществом человек первым вот среди них оказывается, за свидетельственным в спасении, за свидетельством самим Богом. Вот эти предутковительные недели церковь нас постепенно готовит и показывает, какими, какие качества мы должны наследовать, какими принципами мы должны жить что именно и каким образом должны ну, готов подготавливать себя ко встрече со Христом, с Богом. И вот, пред, уготавливая себя к великому посту ко времени казалось бы всеобщего ограничения не только в пище а буквально во всем весь образ жизни во время святого великого поста должен несколько измениться мы должны должны ну, как-то особенно ревностно вот все вместе в таком вспомоществовании друг другу помочь э -э, некоторым образом избавиться или хотя бы ограничить э -э, проявление своих страстей и вот именно таким образом последовательно начать исцеление от тех болезней, которые так терзают наше внутреннее естество. Искренне и сердечно поздравляю вас вот с тем, что мы вступили с вами вот в эти предготовительные дни. И очень важно обратить внимание на собственное настроение и на собственные мысли. Отцы говорят, что сие надо творить... Вот с желанием, с радостью, а не с воздыханием. То есть ожидание времени, когда вот мы несколько ограничим свое удовольствие пребывания в этом мире, для нас не должно быть временем скорби или какого-то стеснения, а наоборот. Время, когда мы все вместе можем действительно вступить на путь собственного спасения особенным образом. И эта особенность состоит в том, что мы будем это э, совершать все вместе. И вот таким образом, реализуя вовне, внешне, видимо, церковь Христову, мы э, будем иметь возможность и э, такого особенно острого ощущения с помощью друг друга. И вот э, таким образом, вот, вместе, э, общинно, э, тем более с особыми молитвословий, через особый подвиг молитвословий и богослужений, мы искренне верим и надеемся, что Господь, видя наше внутреннее, такое внутреннее ревнование, подаст нам ту помощь, те силы, ту благодать, ради которой мы и можем будем достичь самого заветного в нашей жизни, нашего спасения во Христе. Причастников поздравляю с приятностью среды животворящей Христовой тайн. Внимательно выслушаем благодарственные молитвы. Слава тебе, Боже! Слава тебе, Боже! Слава тебе, Боже!